Маленький сюжет гондола. Мы хотим вам показать, как они проплывают под нами, под этим мостом. И сейчас мы вам покажем, как они выплывают на той стороне, пожалуйста. Вот. Вот такая она Венеция. Красивая. Люди отдыхают. Очень много катеров, лодок. Здесь автобусы, на самом деле, это тоже катера. Гондола она стоит немножко дороже, каких-то 100 евро, чтобы покататься вокруг э, этого города. И мы вам расскажем, покажем больше красот. Очень много туристов, на самом деле, прям ну, иногда даже пройти трудно. Но в любом случае мы постараемся вас провести по этим тонким, маленьким улочкам, мощенным камням и расскажем вам интересного много. Оставайтесь с нами на связи. До скорого. Ходили по Венеции, смотрели на эти все сувениры. И потерялись. Потерялись. Узкие улочки. Мы не знаем, куда выйти. Где море. Где каналы. Где вокзал. Куда ехать. В Венеция такой большой. Площадь занимает. Вам они говорят... У нас есть идея. Мы, наверное, сейчас возьмем у кого-то в аренду эти скутеры маленькие, вот такие, да? И точно, точно. Скорее всего, возможно, найдем выход из этой истории. Но пока давайте пройдемся, покажем вам, как много здесь продают всякого, наверное, нужного и не очень нужного товара. Интересно, да? Посмотрите, ну, например, вот там. Очень много аксессуаров для женщин. Сумочки и так далее. Ну, наверное, вам будет интереснее, если вы сами приедете и посмотрите, что здесь происходит. Ждем вас. Мы рады вас приветствовать в городе Венеция, Испания, Италия, Испания. Италия. Красивая Италия. Венеция, знаете, каналы и так далее. Мы еще вам покажем в ту сторону. Ну и хотим вам показать маленький такой коллаж, да? Давайте пройдем с нами. как виртуозно играет этот скрипач на скрипке. На самом деле мы чувствуем эту мелодию Венеции, да? И хотим вам показать саму Венецию немножечко, чтобы вы увидели с этой мелодии. И слушая ее, вы сейчас увидите прекрасные каналы Венеции. Вот. Мы находимся в центре этого города на самом деле очень красивый город мы больше вам расскажем покажем сегодня поэтому обязательно оставайтесь с нами прекрасное место очень много туристов сегодня жарко плюс 30 35 где-то жара ну, неимоверная на солнце на самом деле поэтому вот такие дела так что будьте добры оставайтесь с нами на связи Добрый день! Сегодня 15.07.14, то есть ровно середина лета. Мы находимся в, южное, в берег Италии, город Ганоа. Это недалеко от Франции. Вот если туда проехать чуть дальше, два часа отсюда Ванница, там дальше Канны, да. Очень красивый, на самом, на самом деле, очень красивое побережье. Это Средиземное море. Мы купались, теплая водичка. Сегодня где-то в районе 20+. Плюс. А вот, молодежь и народ отдыхает посмотрите и, и спортом занимаются и походу и загорают отдыхают там и настольный теннис, То есть, хорошее такое место как всегда привозят нам новые товары из Китая мы видим да но это бывает походу вот можете видеть рядом горы очень красиво тоже да потому что вот ту сторону мы проезжали к Милану там мы ехали среди гор ну наверное где-то час да и Красивые горы, тучи врезаются прямо в эти горы и так далее. Так что ну, оставайтесь с нами, покажем вам больше и увидите интересные места Италии и может быть не только Италии, но и Франции, вот там, вот в той стороне. До следующего эфира. Добрый день, сегодня 12, 7, 14, мы находимся в городе Тирано в Альпах, Италия. Вот на этом поезде мы сегодня сейчас, в это время поедем в Швейцарию. Прокатаемся, посмотрим швейцарские горы и покушаем, этой швейцарской кухни и так далее. Вот там снег, мы можем покататься уже на горах, чтобы вы понимали, что мы находимся очень высоко в горах. Виднеются, да? Очень красивое место. Ну а мы сейчас находимся здесь с Робертом, с Артуром, с Майей. Отдыхаем. И э, сегодня мы хорошо проведем время с нашими дорогими братьями, в которых мы остаемся. Смотрите, красоты, да? Давайте пойдем посмотрим, что здесь происходит дальше. Это гостиница, парни. Вот там... В принципе, город Тирано это э, туристический город. Здесь лыжный курорт недалеко. Очень красивый. И, конечно, есть смысл возвращаться сюда не только летом, но и зимой. Поэтому, э, как говорится, мы ждем вас. И если хотите узнать больше, то приезжайте сами и посмотрите. До следующего эфира. Чао! Ну, мы находимся опять в город Милан, Италия. середина лета. Мы не знаем, что происходит, но как мы прочитали, они борются за повышение зарплат. Люди просто имеют свои какие-то требования от государства. Но это их дело, они здесь живут на самом деле. А вот центральная площадь. Мы находимся чуть буквально в центре города, чуть дальше. Главная площадь, главная... вот здесь Дженерали вот знаменитая. И, и вот туда, видите, мы сейчас будем продвигаться с вами. И, да, тоже, тоже большая площадь Конечно, мы еще мало знакомы с городом миланом Но мы хотим вас вместе познакомить с нами И с собой, и с этим городом да? Так что оставайтесь с нами <звы> Заметить трамваи в этом городе Такие, да, своеобразные Ну и сам город живет обычной своей жизнью Центр, очень много туристов, на самом деле Так что будьте добры Оставайтесь с нами и до следующего эфира Сама Хайроли в Милане. Хороший, красивый фонтан. Хорошая площадь. Вот давайте мы ну, пройдем вокруг. Да. Экспо-гейт. Здесь будет в 2015 выставка большая. Так что, ну, если у вас есть время летом либо зимой приехать посмотреть выставку знаменитых художников Италии и не только, то, пожалуйста, приезжайте. Посмотрите, сделаем маленький круг вокруг и будем с вами прощаться. До скорого. Ну вот мы опять. Это Тирано город. Это Северная Италия. Горы Альпы. Здесь 10 минут на машине отсюда до Швейцарии ехать. Мы сегодня туда поедем. Видите, здесь как раз сто лет, как какой-то автопробег происходил. Вот еще одна. Они очень это ценят, будут праздновать скоро в столетие. Поэтому очень красивый городок. Вот так сделаем маленький обзор вокруг. Вы увидите, какие красивые, прекрасные горы. Вот Роберт хочет сказать вам пару слов, как ему нравится город Тирана и вообще Италия в целом. нравится одним словом, да. Но ну, мы сейчас еще немножечко сделаем маленький поворот в ту сторону. И видите, большая площадь, не знаю, там какому-то воину, возможно, даже, видите, звездочка да, ну, Мы точно не знаем, но можем потом узнать, посмотреть и так далее. Но сам по себе город туристический. Здесь очень много туристов, особенно и летом, и зимой. И зимой сюда приезжают большая часть покататься на лыжах. Особенно там чуть дальше есть. Он называется, да, там СПА, там лыжные спуски и так далее. Так что, конечно же, если хотите любить любите отдыхать летом, приезжайте. Если хотите зимой, на лыжах и так далее, то обязательно приезжайте и посмотрите. Чао! До следующего эфира. Венеция, центр города. Мы не находимся на каналах, каналы тут сзади. Прекрасный вальс, да? Они играют его с 1750 -го года. Конечно, люди меняются, так как долго не живут, 70-80 умирают, друг друга меняют. Но вальс здесь играют давно, и этот ресторан работает давно. И посмотрите, какая красивая площадь, где мы с вами находимся. Вокруг. Очень много голубей. Они здесь никогда не голодают. Зимой или летом ли? Здесь всегда люди, здесь всегда дети. Их кормят, помогают им выживать. Смотрите, как много туристов. Целая колонна туристов. Мы еще мы давно не видели такой организованной колонны туристов, которые идут все вместе в такую жару, 40 градусов почти. Да? Это же просто невероятно. Но мы хотим закончить наш сюжет именно на этом красивом вальсе. Давайте обратим на внимание. Молодцы, да? Как они стараются. И они, они смотрят куда-то вдаль, эти музыканты. Они отстранены. На музыку. Отвлечены. Да? Так что оставайтесь с нами. И обязательно, обязательно приезжайте в Венецию. До скорого. Мы находимся в Венеции. Сан-Марко. Район называется, да. Маленький базар для туристов. Здесь. Но интересно, здесь молодой человек рисует картины, Понаблюдать, как он рисует. Мы абсолютно его не мешаем. Это делает с удовольствием. Смотрите, какие красивые картины получаются в итоге. Можно показать несколько, да? И здесь такие художников.

Давайте с нами. Будьте с нами. Смотрите, как интересно, здесь то такси, да, можно заказать такси на воде. Машин здесь нет. Все на воде. Лодки, катера, гондолы и так далее. Ну, оставайтесь с нами, покажем больше. Вот мы хотели просто продолжить. Мы говорили, что здесь большая пробка гондол в Венеции. обязательно, обязательно на вот эти большие-большие каналы. Вот Посмотрите, вот как много здесь мостов. Так что оставайтесь с нами и до скорого. Площадь Венеции. Мы находимся в самом центре города. Вот Роберто делает фотографии. Вот этот знаменитый храм, о котором они все говорят. Только что 4 часа пробили вот эти вот колокола сверху. Очень много туристов, на самом деле. Молодежь, дети, взрослые, все кормят голубей. Вот начинается опять стучать вот этот вот колокол там сверху видите 4 часа дня время как раз идти хорошо вкусно пообедать и продолжать двигаться дальше оставайтесь с нами здесь очень красиво на самом деле очень величественная такая площадь тоже эмо, мы вам Хотели бы рассказать название всего этого, но не станем. Приезжайте и посмотрите. До скорого. Скоро увидимся. Сегодня у нас эм, 16.07.14. Так что, пожалуйста, оставайтесь на нашем канале и заходите чаще. До встречи. Венецианский Биг Бен маленький. Все. Пока. Мой Венеции. Хотел вам показать, что такое пробка. Пробка гондолов. Гондолы попали в пробку. Порвалось, смотрите. Наверное, вы этого еще не видели. А мы хотим вам показать, как бывают пробки и в Венеции. И это неправда, что здесь свободно можно плавать на катерах, на кондолах, на лодках и так далее. Потому что бывает вот такая вот история. Люди могут стоять, ну не скажем, конечно, что они могут стоять часами в этой пробке, но полчаса. Это не так важно. Ты можешь находиться в этой пробке какое-то время. Это вот это вот. Если они все там без морожен, то, конечно, нам немножечко нужен чуджах. Когда вы приезжаете в Венецию, там будет же обязательно покупать вкусное мясо. Оно продается везде. Например, вот там. Да. Так что приезжайте и наслаждайтесь, наслаждайтесь.